Дякую, Ігорю, дякую студію. Поруч зі мною вже головний тренер збірної України Андрій Шевченко. Ну і розпочинати ми будемо з підсумку. З підсумків Андрій Миколаєвича. Як ви оціните цей мікроцикл? Чи вдалося зробити максимум того, що запланували? Звісно, я очень доволений тим циклом, який пройшов. В першу чергу я хотів би підвести такі маленькі итоги. В принципі, значит, главная задача то, що команда. прежде всего справилась с задачей, ту, которую поставил э, я как главный тренер и мой Значит, э, наша структура игры, значит, э, те принципы игры, которые мы просили от футболистов, значит, э, мы видим, если даже посмотреть статистику, я специально подготовил несколько статических э, цифр, значит, э, владение мечом. Значит, во всех играх, которые мы в, э, играли, значит, четыре мы официальные игры сыграли, сборная Украины, значит, больше всех владела мечом. Но не просто владела, значит, мы создавали моменты, мы делали больше передач, и мы били больше всех поворотов. Значит, то направление, которое, в принципе, выбрано тренерским штабом, я считаю, это правильным. И, прежде всего, э, футболисты э, воспринимают, футболисты хотят играть в этот футбол. Значит, мы играем в созидательный футбол, мы Пытаемся контролировать ход игры. Мы создаем через короткие, средние и желательно меньше, ну, тоже через длинные передачи значит, наши, наши моменты. Поэтому э, это очень важный момент в игре, и я очень доволен этим. Э, мы подключили большое количество молодых игроков. В принципе, у нас играет 4 новых игрока по сравнению с тем составом, который выгля... играл на чемпионате Европы. Поэтому это тоже такое э, очень рисковое, можно сказать, изменение было. Но мы пошли на эти риски, потому что мы видим потенциал э, у наших игроков и, прежде всего, в молодежи. Поэтому мы стараемся давать возможность молодым игрокам, всегда вызываем их и смотрим уже на то, как они э, себя реализуют в национальной сборной. И, конечно, очень важно, как они будут дальше продолжать играть в своих клубах. Поэтому э, этот официальный год для команды закончился. Значит, мы занимаем второе место в группе. Мы выиграли последнюю игру. Две игры мы не пропускаем, несмотря на то, что, может быть, где-то в каких-то эпизодах, значит, команда не совсем стабильно играет. Особенно это связано с концом матча. Но у нас есть время исправиться, поэтому у нас есть четыре месяца для того, чтобы мы Работали и мы спокойно можем уходить сейчас, можно сказать, в отпуск как сборная. У нас сейчас следующая игра это уже товарищеская, значит, мы уже поговорим об этой игре немножко дальше, когда, наверное, завтра будет пресс-конференция. Вы тем, что сборная Украины сейчас имеет довольно широкий кадровый потенциал? Чувствуете вы его широким? Я считаю, что у нас э, есть достаточно молодежи для того, чтобы ее просматривать, но э, она не совсем готова для того, чтобы играть на таком уровне. Поэтому у нас есть потенциал, мы видим у них потенциал, но их сначала надо подготовить. И прежде всего свою подготовку они должны проходить через клубы. Поэтому то, что сегодня Шахтеры, и Заря и Динамо Киев дают возможность молодым футболистам все чаще и чаще выходить в основном в составе, для нас это большой плюс. Значит, мы точно так же, как и все наши ведущие украинские клубы, значит, с удовольствием наблюдаем, смотрим, анализируем этих молодых футболистов. Конечно, если они будут готовы, мы будем давать шансы им играть. Збірна зараз контролю пропагує контроль, контроль м'яча, але зі збірною Фінляндії через якусь щільність суперника часто такі проходили дальні передачі, більше їх використовували. Це були план Б? В принципі, значить, е... несколько длинных передач, которые были, значит, они были не подготовлены. И мы категорически просим игроков для того, чтобы они не рисковали, не давали возможность командам воспользоваться такими, может быть, нашими оплошностями, где-то невынужденными потерями и создавать там какие-то контратаки для нас. Поэтому, ну, ряд очень хороших острых передач были, когда они подготовлены, когда мы просим игроков переводить с фланга на фланг причем это не только поперечная передача мы в основном просим это передачи вперед и назад для того чтобы мы могли менять немножко игроков между линиями и особенно находить игроков между линиями потом может быть возвращать мяч при этом игроки более свободные будут атаковать уже свободные зоны поэтому такие передачи проходили и э, в частности, мы имели какое-то за счет этого и преимущество тоже. В принципе, я прошу игроков, чтобы у них был постоянный контроль э, любых действий, которые они делают. Если мы э, готовим эту длинную передачу, она должна быть подготовлена. Потому что прежде всего мы атакуем большим количеством игроков на чужой половине поля. И все статические данные, которые у нас есть, они это все подтверждают. Тому, где-то в свою очередь ми може би діти рискуємо пропустити мяч на контратаках. Тому бути повне поняття і синхронність тих баланс, і который мы ми просимо наших игроков. Попри такі сумарні позитиви, то всіх цих матчів все ж таки були такі індивідуальні похибки, в першу чергу захисників. Як ви це оціните, Як це викорінювати в майбутньому? В принципе, я считаю вчера этот момент в первом тайме, где э, Саша Кучер немножко ошибся, но я просмотрел несколько раз этот момент. Не только у меня сразу же сложилось впечатление, что мяч попал на кочку, и он отскочил совсем неправильно. Поэтому э, такая-то та, индивидуальная ошибка, я, я считаю, что э, она закончилась для нас очень хорошо. Игры не забили мяч, команда соперников. Поэтому ну, желательно... Э, э, никогда не ставится в такое положение, чтобы можно было ошибаться. В принципе, я к этому моменту больших претензий не имею. Был ряд моментов, когда, особенно во втором тайме, считаем, мы где-то начали слишком сильно играть вертикально, рисковать то, что мы говорили, вот этих вот длинных передач, и где-то мы сорвали немножко наш темп, поэтому дали возможность команде э контратаковать и плюс немножечко контролировать мяч. Но в целом значит, финны не создали достаточно моментом вообще они практически ничего не создали, кроме тех ошибок, которые мы дали им возможность им воспользоваться для того, чтобы хотя бы что-то противопоставить нам. И э, я считаю большой плюс был то, что мы э, пытаемся отодвинуть нашу линию обороны сейчас от нашей штрафной. У нас группа игроков постоянно пыталась прессинговать высоко очень. Значит, финны практически не играли э, через середину поля, они просто выбивали вперед, выходили большая группа игроков. Я сегодня специально просматривал несколько раз. Второй тайм они практически выстраивались в линию. Эти крупные ребята, высокорослые, которые вратарь выбывает они становятся в линию по 5-6 игроков и пытаются играть в мячи и дальше подбирать подборы. То есть я считаю, что наша оборона сыграла достаточно, достаточно надежно. Нельзя рассчитывать постоянно, что они сыграют великолепно. Но мы не пропустили мяч, и это главное. А с точки зрения зрели, Конечно, первый тайм он был просто идеален: создание моментов, забили мяч, контроль, контроль полной игры. Финны практически играли на своей половине. Второй тайм они немножко добавили, поменяли э, позицию игроков. За счет этого, где-то у нас появились сложностей ну и конечно я считаю что мы не совсем хорошо сыграли э, в контратаку поэтому было ряд моментов когда мы могли выйти намного лучше но не, неправильно использовали эти моменты нам не удалось забить мяч и м, практически поставить финнам на колени поэтому такая напряженность осталась до конца игры в принципе и как и болельщики, и как я, как тренер, и футболисты, в принципе, не хотелось пропустить мяч, поэтому нервозность какая-то где-то была. Это, это футбол, такое всегда бывает. Очень важный индивидуальный внесок сделал вчера Евген коноплянка но мы знаем, что он рисковал в определенной мере, на цей матч після пошкодження, Как вы это да, конечно. Ну, Во-первых, для нас важно, что ведущие игроки, в первую очередь, Женя начал регулярно играть в своих клубах, поэтому у него есть игровая практика, и он показывает на сегодняшний момент качественный футбол. Значит, его замена связана прежде всего с тем, что было видно, что он подустал. Все-таки игроки атаки сделали огромный объем работы. И то, что команда играла высоко в первом тайме, прежде всего, это важная заслуга Тому що у нас був постійний високий пресінг. Тому, як і Кравець, як і Армоленко, так і Коноплянка, вони намагалися все час присінгувати. І в такому ритмі дуже тяжело, а гра 90 хвилин. Останнє коротке питання про Сербію. Будете ви пробувати нових футболістів? Конечно, в принципе, для меня главная задача этого матча, прежде всего, это дать возможность сыграть футболистам, которые менее, меньше играли за сборную Украины. Поэтому я дам возможность всем играть. Мы хотим посмотреть тоже и кандидатов, посмотреть, и они тоже проверят, посмотреть разные, может, системы и все остальное. Мы работаем с этой игрой на будущее. Тому офіційно практичний сезон для нас в офіційних іграх закрит. Началь таварська граніця такий определений інформативний для нас знак. Тому ми працюємо на будущее. Дуже дякую, Андрію Миколайовичу. Ну дуже детальний аналіз дав головний тренер збірної. Я думаю, що ви насолодилися цим Студія, передаю вам слово.